Мы идем на одинокую гору, или Буликтау называется она. Ребят, ну что, доброе утро всем. Сегодня, вчера мы так и не смогли подняться на эту гору, потому что было просто нереально ветрено. Да, и мы решили свернуть на Жумбактас. Но сегодня мы решили рано утром ее покорить. Вот мы уже около картинок с ней. Надеюсь, дойдем сегодня. Нам уже подсказали местные, как пройти правильно все туда-сюда. С левой стороны у вас трубы будет, за трубу не вздумайте уйти. В общем, надеюсь, все будет хорошо. Можете пожелать нам удачи лайком вашим. Давайте. Блин, ну тут так круто, просто вообще нереально. Ты смотришь вокруг, и горы, воздух этот, прям вообще. Местные жители, респект вам, блин. Сохраните эту чистоту, чтобы все так же чисто было, аккуратно. Не знаю, как летом здесь, но зимой очень аккуратно, все чисто. Мусора вообще практически нету. Вот как раз мусор забирают. Да, и как раз мусор вот там забирают. Посмотрите, и везде горы, везде вот такая красота. Везде все аккуратно. Блин, молодцы. Местные жители, пожалуйста, сохраните эту чистоту. Ну, а мы поехали. Друзья, вот про то, про что мы говорили. Сейчас отдышаться тяжело. Вот мусор. Смотрите, ребят. Респект местным жителям. И все чисто, никаких пакетов. Не знаю, или может они... к нашему приезду так постарались, но все вокруг чисто. Ребят, вот мы обычно всем рекомендуем взять кошки, да? И угадайте, что? Конечно же, мы не взяли кошки, блин. Сейчас такой лайфхак, поднимаемся вдоль трубы, держимся за нее. Потому что реально скользко. Реально скользко очень. Ладно, поехали дальше. Дорогу засыпало полностью. Не видно, мы чуть-чуть заблудились. Мы добрались! Ребят, уже идем назад. Там вообще невозможно голос записывать, потому что ветер просто неимоверный поднялся. С дрона тоже просто невозможно было снимать. И... мы здесь единственные, по-моему, да. Посетители, потому больше... что мы никого не встретили. Никого больше нет, просто нереал. Зима это... ну, зима тут лютая. Хотя сейчас март месяц, какой число? 25, да? 24. 24 марта и просто нереал. Весна. Весна очень. Сугробы, холодрыга. Жесть, но очень красиво. По-своему красиво. Ох, ёлка, без сугроб провалились.